У нашей новой звезды в кокошнике началось головокружение от успехов. Пока Татьяна Куртукова раздает интервью и критикует вокал Надежды Кадышевой, опытные критики советуют ей для начала выпустить хоть что-то еще, кроме своего единственного хита. Ситуация максимально неловкая. Звание заслуженной артистки за одну песню давать не спешат, а коллеги уже смотрят косо. Прыгать по головам в шоу-бизнесе – плохая затея, и чем может закончиться этот крестовый поход против фонограммы? Нешуточная драма разыгралась в нашем народном жанре. Девушка, чье имя застряло в памяти исключительно благодаря навязчивому хиту про матушку-землю, вдруг возомнила себя истиной в последней инстанции. Татьяна Куртукова вышла на тропу войны и в интервью Лауре Джугелии прилюдно отхлестала саму Надежду Кадышеву. В общем, Куртукова, пребывающая в шоу-бизнесе без году неделя, заявила, что концерты театра «Золотое кольцо» — сплошная фикция и обман. Оказывается, артистку неимоверно печалит работа Кадышевой под фонограмму. У них сейчас прям чес. Голосов живых там нет. Ну как не петь на своем сольном концерте вживую? Негодует наша новоявленная праведница. Поразительная метаморфоза. Девушка с идеально выверенным лицом поучает женщину, которая на сцене больше 40 лет, как именно ей открывать рот. Кадышева — это давно не просто певица, это культурный код, эпоха перьев и странных причесок. Под ее песни плакали и плясали целые поколения еще в те времена, когда Танечка только училась выговаривать слово «фольклор». Безусловно, Надежда Никитишна может грешить плюсом, но тут есть нюанс, который действительно выводит из себя даже самых преданных фанатов. Речь про ее сына, Григория. Надя, видимо, решила, что ее материнский долг — это насильно заставить всю страну любоваться наследником, который занимает добрую половину программы. Этот семейный подряд всех жутко бесит. Люди покупают билеты на легенду, а получают сомнительное выступление сынули, который публике совершенно не нравится. Мы, конечно, списываем это на возраст артистки и ее желание пристроить чадо, но когда ты платишь за Кадышеву, а слушаешь Григория, это вызывает лишь глухое раздражение. Куртукова тут в чем-то права. Зрители идут за настроением, а получают странный суррогат. Однако даже это не дает ей права на ту надменность, с которой она критикует старших. Критик Бабичев совершенно справедливо приземлил взорвавшуюся певицу, посоветовав создать хоть что-то сопоставимое с наследием Кадышевой, прежде чем делать подобные вбросы. Бабичев посчитал выпады Куртуковой обыкновенным хайпом, который выглядит неуместно со стороны начинающего артиста. Кто такая Куртукова, чтобы судить Кадышеву? Татьяна, новичок, она только вчера появилась в инфополе. Кадышева — это глыба, на ее песнях выросло несколько поколений. Рекомендовал бы Куртуковой вернуться к творчеству и создать еще хоть что-то хорошее, кроме «Матушки Земли», прежде чем раздавать советы опытным коллегам, отрезал критик. Обвинять Кадышеву в использовании фонограммы — это путь в никуда. Зритель идет в театр «Золотое кольцо» за праздником и настроением, и он это получает. А Куртуковой стоило бы задуматься о своем репертуаре. Пока что она артистка одной песни, и этот кредит доверия скоро закончится. Чтобы критиковать честь других, нужно сначала самодоказать, что ты способна собирать залы годами. В отношениях с Пелагеей Куртукова тоже успела отличиться. Спела «Порушку пораню» так, что манеру и импровизации старшей коллеги узнал бы даже глухой. Стоило публике заговорить о плагиате, как тут же включился режим бюрократических проволочек. Я была уверена, что она знала. Ни в коем случае не хотела по головам прыгать, оправдывается Татьяна. Сначала мастерски заимствуем чужую находку, а потом делаем невинный взгляд. Пелагея, будучи человеком душевным, конфликт замела, но осадочек остался такой, что его не выведет никакой детокс. Прыгать по головам коллег — плохая карма. Пассаж про звание заслуженной артистки заслуживает отдельного упоминания. Сергей Соседов в пух и прах разнес идею наградить Куртукову. Какая она заслуженная артистка? Вы что, с ума сошли? За одну песню давать звание?
У нас звания даются за многолетний творческий труд, за вклад в культуру. А тут одна песня «Матушка-земля». Ну, спела и спела. Завтра про нее забудут, а звание останется. Это дискредитация самого статуса артиста, возмущался критик. Орден за одну песню — это за гранью добра и зла. С тем же успехом можно вручать Нобелевскую премию по литературе за удачный пост в соцсетях. Сама Татьяна парирует в стиле «мне неинтересно это комментировать». Какая высокая позиция. Коллег грязью поливаем, а критику просто не замечаем. Сергей Васильевич также прошелся по самому образу и материалу Татьяны, намекая на то, что ничего принципиально нового она на сцену не принесла. Я не вижу здесь самобытности. Это все вторично, это все уже было. Таких народниц у нас пруд-пруди. Чтобы называться большой артисткой, нужно иметь репертуар, нужно иметь судьбу на сцене. А здесь удачная конъюнктура. Давать звание сейчас — это просто смешно. Пусть поработает лет 10, покажет, на что способна, кроме одной привязчивой мелодии. Когда Татьяне в интервью передали слова Соседова, она постаралась сохранить лицо, но вышло это довольно высокомерно, что тоже подлило масло в огонь. Она заявила: «К изречениям Сергея Соседова я не отношусь никак. Мне не интересно это комментировать. Для меня важно мнение моей аудитории и моя работа». Соседов, конечно, мимо такого пассажа не прошел и позже добавил, что отсутствие интереса к мнению профессионалов — первый признак короткой карьеры. Чтобы упрекать Кадышеву в чесе, нужно для начала самой этот чес организовать. Это не только мнение музыкальных критиков, это и мое честное мнение. Пока в арсенале Татьяны две песни, гоняемые по кругу, ее претензии — пустой звук. Это шум завистливой девочки, которой обидно, что на фонарную Надежду и ее навязчивого сына люди валят толпами, а на честную Татьяну пока лишь из праздного любопытства. Будем откровенны. В шоу-бизнесе выживает не самый голосистый, а самый мудрый. Куртукова зубки показала, а вот мудрость, видимо, забыла в студии.